Три года в Юхтинской спецшколе считают ее работники лучше, чем тюремное заключение. Теперь так думают и многие ее воспитанники. Ведь в учебном заведении закрытого типа для подростков, которые совершили преступление, открывается другой путь. Есть возможность успешно закончить школу и получить в дальнейшем среднеспециальное или высшее образование. О жизни, которая начинается у подростков за трехметровым забором, в следующем сюжете. Теперь 16-летний Роман на шахматной доске исправляет когда-то сделанные неверные ходы в своей жизни. За два года, что он находится в Юхтинской спецшколе, подросток стал чемпионом в областных соревнованиях по шашкам. Как говорит, только после победы понял, здесь ему дали реальный шанс исправиться и начать новую партию уже в правильной жизни. Дома вообще учился плохо. Можно сказать, даже в школу не ходил. Ну, а здесь все нормально. Так, тройки, четверки. Ну вот экзамены были, все, на все четверки написал. Я хочу сейчас здесь, 10, 10 класс, экзамен за 9 сдать. В новой форме только. Я же в старой форме сдавал. А мне нужна новая форма, чтобы поступить нормально. Возможность давать экзамены в форме ГИА или ЕГЭ спецшкола получила не так давно. Теперь у воспитанников есть выбор, как проверить свои знания – традиционными экзаменами или в тестовой форме. Но последнее становится все популярнее, говорят учителя. Ведь благодаря итоговой аттестации больше шансов успешно устроиться в жизни. И готовиться к такому экзамену надо более основательно. Очень много занимаемся с детьми, когда они выбирают вот ГИА, у нас идут консультации одна или две в неделю. То есть и нужно еще убедить ребенка, что должен прийти на консультацию. Причем не с пустой, так скажем, головой, а с какой-то уже информацией проработанной. То есть ты должен задать вопросы, должен тренироваться, ты должен силу воли, так скажем, свою вырабатывать, чтобы сдать я и получить тот самый долгожданный аттестат. Первые результаты тестов удивили, почти все сдали на четверке, однако с нового учебного года здесь столкнулись с другой проблемой. В саму спецшколу поступают мало детей, их всего 85, при том, что раньше было почти вдвое больше. По статистике, которую ведет отдел по делам несовершеннолетних, в этом году на учете состоит 545 ребят. И причина нехватки учеников, объясняют здесь, вовсе не в снижении подростковой преступности. Инспекторы по делам несовершеннолетних чаще контролируют их на дому. Школа является элементом профилактики системы правонарушений, а не элемент наказания какого-то. Поэтому надо более эффективно использовать нас в этом направлении. Многие суды боятся выносить такое решение, направить, потому что связано с ограничением свободы. Мы постоянно показываем наши учреждения и по телевидению, и проводим областные мероприятия на базе нашего учреждения. То есть знают все, что это, в общем-то, учреждение способно справиться с теми задачами, которые стоят перед нами. По исправлению детей. Для того, чтобы принять больше детей, в Юхтинской спецшколе сейчас делают капитальный ремонт. Уже полностью отреставрировали бытовой корпус, который не один год находился в аварийном состоянии. Заменили окна, пол и сантехнику. Кроме того, здесь появится новая игровая с мини-библиотекой и учебные классы по истории и физике. Все для того, чтобы школа не была похожа на тюрьму. Ольга Даниленко, Сергей Битков, новости дня информационного агентства Портамур.